Внутри хижины горела печь. Джонсон точно был дома. Стук и оклики опять не дали никаких результатов. Разозленный Кинг пообещал выломать дверь, если ему не откроют. В ответ на что прозвучал выстрел. Пуля прошла через доски. Подкошенный Кинг, раненый в грудь, рухнул в снег. Законники, находившиеся рядом, тут же открыли огонь по хижине. Кинга под пулями оттащили за обрыв берега, погрузили на сани и помчали в Аклавик так быстро, как только могли. В тот день они за 20 часов преодолели расстояние, которое проходили за 2 суток. Борясь со шквальным ветром, следуя через лютый мороз и раннюю арктическую темноту, законники смогли доставить Кинга к врачу, чем спасли ему жизнь.